Ну, на данном этапе у нас, допустим, сейчас находится всего-навсего 20 человек. и Это только, только адресный вопрос. Адрес. Вот это тоже я хочу сказать. Сейчас ни для да, кого не секрет, там вот э, креатив для своих детей, не жилет. Сейчас мы их возвращаем обратно. Потому что мы когда провели стрельбы, получается, пластины прострелили. Поэтому у нас основной, когда нам позвонили, тут вопрос, мы почему, может быть, из-за чего еще тоже тянулись поездкой сюда. Потому что ситуация такая, что, понимаете, что потом мы их все отстреливаем. Мы сейчас приедем, и то, что тут отстреляли, мы, конечно, не доверяем. Поэтому будет отстрел проведен у нас. -то просто говорю, есть случаи уже, когда и солдатик, он, говорит, он дежурит, носит этот бронежилет, он, оказывается, просвет, то есть ничего не защищает. Ну, по тем характеристикам, которые мне показали, в принципе, достойные бронежилеты, я думаю, они надо. Скажите, пожалуйста, почеточные, это все бронежилеты на и все солдаты будут? Нет, это получается у нас где-то укомплектованность с будет всего склада 10 самого всего все. Ну, на те точки, на которых на опасность, на которых стоит наш личный состав, я думаю, мы полностью обеспечим бронежилетами. Вот эти, вот этими, которые те, на которые стоят на, именно на опасных точках. Я начальник штаба 17-го батальона территориальной обороны, подполковник за Дмитрий Николаевич. За Воротнюк Дмитрий Николаевич.